Сегодня репетиция парада. С Красной площади слышны крики «Ура!». Старая площадь и подступы к Кремлю и к Красной площади перекрыты для машин. Ну а здесь скверик, памятник героям Плевны. Вон там Красная площадь. Здесь вход в метро и Политехнический музей. Ждем самолета. На Красной площади раздаются звуки орудий. Возвращаются солдаты с прохода по площади. Сейчас там техника. Отрепетировались уже. Все равно шагают прям